Не дають старому померти. Не встиг я зажити в 300 кропель валір'яни на Етері. Я скажу прийти до тями, як мені тепер пишуть за різуна. Кажуть, провели великий обсяг робіт по документах з відкритих джерел ХХ століття. А нащо це все лайно було робити? Поясніть мені, те, що Радянський Союз мав напасти на Німеччину, я знав 75-го года. А Дедушки Мишки. Того, что когда началась война, они вскрыли под Белостоком эти красные пакеты, а там сказано, куда эту артиллерию двигать таки не сберг. А вот сварить обед и наступать на сакаль. Но дело не в этом. Книжоночка, то когда была издана? Вот, на немецком языке, значит, в 89-м, на английском в 90-м, а на московицком в 92-м, пардоне муа, в 92-м году уже публиковались планы учений Красной Армии, оперативные планы генерального штаба на 41-й год, операции на Лодзь, действия, в стратегические игры, действия в Польше Красной Армии, это все было известно, планы маневров, были известны на Кавказском фронте. То есть было два варианта, как у Пилсудского, или с немцами идем на Ближний Восток, атакуем на Масову, задевая там, ясно, Турцию или только Ирак. Это был вопрос Иран, Ирак это вот был... Понимаете, там были разные, в, в дискуссии были только в том, кого разорвать по пути до Масула. Это если с немцами. А в, если, поэтому позиция Турции важна была, почему же этого Папина-то отправили. И второй вариант, это фронтовая операция наступательная по северному флангу Польши, по, и туда на, на Сувалке. Это же было все уже в стратегических играх Красной Армии. Зачем было, извините, говно мешать? Зачем эти все вот эти понты? Джерела все стали открытыми. Я помню, нехер нам было делать, сидели мы в комитете социальной защиты военнослужащих и из интернета извлекали на принтере вот такие вот пачки бумаги, переводили все этой документации советской. Это было как грязи. Я это потом на них свои черновики-то писал, просто это меня перестало перестал. Поймите, вы перевариваете продукт жизнедеятельности. Вот в чем беда. И Резун, и Саонин – это продукт жизнедеятельности. Нашу и украинскую просто сказать лайно. Да не споживайте лайно, споживайте харчи. Бай, все-таки не дадуть.